bir çıkaralım. O telaşla karyolayı unutmuşuk. Karyola götürüyoruz bunu. Karyola unutmuşuk. Ulan şeye, Çumru'ya vardık. Araba mazot alıyor, telefon yok. Mavi dedim, karyola yükledik mi dedim. Yok dedi. Kaldı karyola. Orada Konya'da kaldı. Gittin, telefon yok. Telefon etsem belki adama diyeceğim karyola kalmış, gönder diyeceğim. Adam bizi sürekli tanıdığı için hani Bekir Ahmet diye bir şey vardı ya, katip. Anladın mı? Bu Yalıyık köyünün öğretmeni. Yalıyık meşhur bir köydü. Onun demiş, ben biliyorum, o indirdi bunu. Adam ikinci arabayla göndermiş oraya, Bozkır'a. Ben de 3-4 gün yerleştik, dedim gideyim karyola telefon edeyim, yazdırayım da göndersin diye. Yazıhaneye vardım. Bir çocuk var. Dedim Konya yazıhanesini bir bağla bakalım. Yazdırdı otomatik diye. Yazdırdı, bekliyor şimdi. Şöyle sağa sola bakarken baktım, karyolayı gördüm. Dipte bir... Dedim ya, ulan oğlum bu karyola kim? Bu dedi bir öğretmenimmiş dedi. Şakir amca gönderdi dedi. Bunu dedi. Ulan oğlum bu benim, ben bunun için telefon edeceğim. Şu telefonu iptal ettirse. Amca 2,5 lira vereceğim abi diyor. Lan vereyim 2,5 lira, zarar yok. Telefon parası zaten 2,5. Bir de araba tutup götüreceğiz. Götürdük de ondan sonra tayin çıktı bizim hake. Bahçe var diyor. Mustafa amca diyor. Şey dikeyim mi? Ne? Soğan dikeyim mi diyor. Dik. Dik hemen. Hemen zamanı dedim. biz yine diktik diyor. Şimdi biz asmayı, budamayı Şahin'den öğrendik. Geldik yine rahmetlikten. İki göz bırak, üç göz bırak dedi. Şimdi bizimkileri, buradaki de var ya, Mustafa Hoca'dan sarılmış. Babacım gidiyoruz biz. gidiyoruz, gidiyoruz. Güle güle gidin. Yolunuz açık olsun. Siz ne zaman geleceksiniz Mersin'e? Biz Mersin'e Allah izin verirse, Sevgi'nin düğünü olursa, Ekim'de, Kasım'da filan, o zaman varırız. Yok, daha da ertelenirse işte yine Kasım'ın başını bulur. Kasım başını bulur. Çünkü ekmek üzümlerimiz bizim geç oluyor. Üzümler geç oluyor. Onun için bu sene var ya, kol var yine kaynadır burada. Oraya bak, orada ocağın yeri. Orayı açıyor önce. Şöyle mezar gibi açıyor. Не могут оставить огород они, потому что в октябре еще здесь урожай надо собирать. Ну и неугомонная моя хозяйка. İşte bekmez oldu bizimki dedi. Konuşurken var ya, bekmez buradan, belen bekmez oldu. Enişte bekmezinden ne demek? Sulu yani. Kayınbaba, enişte bekmez, enişte bekmez. Az olduğunu bekmez. Birden şey gibi oldu, reşer gibi oldu. Ya bekmez oldu. Последние минуты. Ama biz verdik ona. Kızılca. Вот сейчас я пришла в себя, сняла свою одежду и пришла в себя. Ну что, друзья мои, мы уже собираемся в дорогу. Пока-пока. Хайди, гуля-гуля, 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 центр Кызылчая. А там напротив салон свадебный. Ну ничего, конечно, нет. Женщин мало встретишь на улице. В основном мужчины сидят в парке. Женщины, домохозяйки. Запрещено женщинам здесь появляться в парке. Сидим на остановке, ждем своего автобуса. А Немчик ушла, потому что здесь дует со всех сторон. Это не Мерсин. На улице не встретишь ни одну женщину. Я спросила Анемчик, почему в парке женщины не сидят. Это, говорит, парк только для мужчин. Если женщина сюда сядет на лавочке, то начнутся сплетни. Такие суровые законы здесь в деревне.
Мы первый раз, когда приехали, интернет искали. Там впереди интернет есть. И мы сидели с мужем. Оказывается, вся деревня о нас говорила. Мы приехали в Бор на автовокзал. Такой небольшой автовокзал. Все закрыты пока, столовые, ресторанчики. Посмотрите, горы. Мы находимся на высоте. Видите горы? На каждом автовокзале есть такой аппарат, где вы можете за одну лиру зарядить свой телефон. И iPhone здесь есть, Samsung, Nokia. Одну лиру и, пожалуйста, телефон заряжен. Восьмое марта и нигде не продают цветы. Но мы не заметили. Дороги, дороги. Мы в горах. В турецких горах. Горы Торослар. Находимся на самой высокой точке. Рядом с небом. Автобус почти пустой. Какая красота, мои хорошие. Отремонтированные в Турции. Это большой плюс. Кругом горы. Все, едем, едем, наконец-то уже доезжаем до нашей точки назначения. Мерсин. Это пригород Мерсин. Отсюда начинается это район Агденис и Ливан Порт. Смотрите, сколько груза прибыла. Ура, мы приезжаем в Мерсин. Такое чувство. В этой маске уже задохнулась. Я говорить даже не могу. Эндер голодный. Не в настроении. Когда голодный Эндер, он не в настроении. Мои лапулечки, девочки, мальчики, привет вам из Мерсина. Мы вчера вернулись поздно, и поэтому было не до видео. А сегодня я проснулась в своем любимом Мерсине. Надо делать такие вот себе сюрпризы и менять место жительства. Вы поймете, насколько ценно то место, где вы живете. Может, мы как-то, нам что-то не нравится, там ремонт, там то, кухня не та, там еще что-то. Нет, лучше своего дома ничего не бывает, друзья мои. Мы в Мерсине, так тепло здесь.
Совсем другое состояние, совсем. И не надо утром просыпаться раньше всех, чтобы нервничать, что баба Джим встанет. Расслабилась здесь дома, конечно. Кто-то сказал, что у меня такие чахлые цветочки. Ну, где вы видите, моя дорогая, за чахлые цветочки? Они у меня так расцвели хорошо. Ну где? А вы говорите, чтобы я купила готовые. Да не хочу я готовые. Готовые я и так буду, как по желанию моему, покупать. Вы не понимаете, я кайфую от того, когда я их выращиваю своими руками. Вот это все, и они выросли вот с такого. И я вот вижу, когда результат. Меня это так мотивирует. Вы себе просто не представляете. А чахлые-махлые, я и так их потом... Если мне что не нравится, я буду избавляться от них постепенно. Но посмотрите, этот я купила, первый мой цветок, и такой был красивый. Потом он испортился, но я сохранила. И из того, что я сохранила, вот получилось такое. Ну, смотрите, как я могу выбросить эти цветочки? Ведь это совсем другой цвет. И это совсем другой цвет. И это другой. И эти розовенькие. Ну как, скажите, у меня самые красивые цветы. А эти цветочки, анемчик дала мне вот такой росточек. А оно у меня уже деревцем, кустиком стало, кустарником. Ну как же я могу его выбросить, скажите? А? Еще какой цветочек мне дала анемчик? Сейчас, минуточку. А, вот этот цветочек, он зимой у меня цвел. Ну что, он тоже сейчас придет себе в порядок. А здесь у меня драконий фрукт. И вот сейчас цветочки все поставлю на полочки, чтобы они у меня цвели. И здесь я, когда приехала, посмотрите, пустили свои. Деточек понарожали. Видите, стрела. Так что как я могу их выбросить? Вы же не понимаете, мудам, по-грузински кайф от того, что имею. Ну вот, как меня встретил Мерсин. Мерсин меня встретил хорошо. Конечно, чувствуется перемена климата после Нигде и Бора. Здесь намного теплее. Но вот сегодня я решила, у меня очень много накопилось дел. Я сегодня посвящу весь день делам. Меня очень многие ждали. Так что начинается новый этап моей жизни. Супер этап, я уверена. А я буду заниматься уборкой. Кстати, пока меня не было, этот уже разросся. И этому цветочку денежному, что мне мой муж купил на день рождения, ему здесь больше понравилось. Не так ли? Вот новенькие появились. Ничего, прорвемся. У меня такой будет кустар, красивый сад на балконе летом. Вот такие вот у меня красавцы. Все, пошла я пить кофе и заниматься делами. Кстати, хочу вам сказать, добавить еще. Хочу вам добавить, что мне привезли папазол. Помните, я просила... Если кто будет ехать, пожалуйста, скажите мне. Мне очень нужны таблетки папазола и там нифедипина. Многие мои подружки хотели мне выслать по почте, но почта не разрешила. А тут одна Татьяна, она купила в Мерсине квартиру, она написала, сделала заявление, что она едет в Мерсин. Кто может кому что привезти? Я заказала, и вчера с большой сумкой с дороги поехали к ней. Она в Давултепе живет. Вот поэтому мы так поздно приехали, кругом дороги. Ну ничего, все сегодня в порядке, супер. И у меня папазольчик есть, где он, папазольчик. Теперь мне не страшно, хоть я редко принимаю, но вчера я приняла даже одну таблетку, когда мы немножко были спазмом у меня в голове. Мы же в Мерсин низменности находится, а мы были в высокогорье, и перепады давления чувствуются. Ну, чтоб, кажется, я Ашкым рано проснулся сегодня. Ашкым! Буду его кормить, мы меняем жизнь. Ставьте лайки, подпишись на мой канал, нажми на колокольчик и на все уведомления.